Иногда мы чувствуем страх еще до того, как понимаем, от чего он. Он как тень, которая проскальзывает за спиной. И в этот момент собака уже насторожена. Она не видит опасности, она ее нюхает. Страх пахнет, как смесь гормонов, невидимых сигналов, следов внутренней бури. Для человека это почти неощутимо. Для собаки это как открытая книга. Страница за страницей она читает нас без слов. Почему так? Потому что собака жила рядом с человеком тысячелетиями, училась понимать нас лучше, чем мы сами. И когда она смотрит на вас в тревожный момент, это не просто взгляд, это распознанная истина.